Снег во Флориде. Это возможно? Откуда? Эти вопросы у меня появились в первые секунды, когда увидела, что трава стала белой. Плотно сгруппированные бело-розовые или бледно-лиловые цветы напоминают снег, отсюда их название. Флоридский снег, Florida Snow. Родом они из Бразилии, а в США их можно увидеть только во Флориде, особенно в центральной и южной. Эти сорняки, по сравнению с травой, более устойчивы к засухе и минусовым температурам. От них почти не избавиться, кроме как вырвать с корнями. А для меня эти цветы так красиво, особенно когда на дворе декабрь, а во Флориде температура плюс 25.